Выбираем полы, линолеум. Худший вариант не советую к покупке. Он легко царапается, продавливается, рвется. Если это какое-то быстрое временное решение, то бери хотя бы полукоммерческий. Ламинат. Отличный бюджетный вариант, подходит почти для всех помещений, кроме санузла и коридора. Есть миллионы декоров, премиальные варианты с хорошей износостойкостью. Кварцвинил. Прочный, водостойкий, подходит под теплый пол, очень практичный, но требователен к основанию. Паркетная доска. Это лучшее напольное покрытие. Оно долговечно, красиво, натурально, тактильно приятно. Из минусов только цена.